Построим выкройку еще одной юбки, на этот раз мини-юбки из джинсы. Берем заднюю половинку и переводим ее от талии до колена. Не забываем про выточку и уровень бедер. И переводим переднюю половинку тоже от талии до уровня колена. Намечаем выточку и уровень бедер. Определяемся с длиной юбки. Я сделаю короткую. Линия центра на передней половинке остается на месте. На задней половинке тоже. Здесь у нас будет шов. Сверху отмечаем уровень пояса. Я сделаю такой же небольшой пояс 0,5 сантиметров. На задней половинке вот эту небольшую выточку мы сместим в бок. То есть мне нужно уменьшить вот сюда на такое же расстояние. Отмечаю. Провожу новую боковую линию. И больше на выточку мы не обращаем внимания, ее нет. Спереди у джинсовой юбки находится карман. Одна сторона кармана пойдет ровно по выточке. Дойдет до уровня бедра и под ним. Вот так будет выглядеть наш карман. Но чтобы закрыть выточку, вторую часть кармана мы сделаем не такой формы, а опять же по выточке. И этот карман будет уходить чуть ниже, чтобы его закрыть. Чтобы карман был функциональный. То есть это будет мешковина. На задней половинке у нас будет квадратный карман с острым хвостиком. Спереди мы сделаем декоративный замок. На самом деле юбка будет закрываться сзади. Для этого нам нужна будет вот здесь планка. Чуть ниже линии бедра и до талии. Планку мы будем вшивать отдельно. Измеряем ее длину вместе с поясом. 2,5 сантиметра. Ширина планки будет равняться диаметру ваших кнопок. У меня это 0,5 сантиметров. И планка будет двусторонняя, она будет подгибаться, поэтому делаем эту деталь двойной. Здесь припуски на швы сразу 0,5 сантиметров. Планка, одна деталь. То есть планка будет
заканчиваться вот здесь. Здесь у нас будет шов. И доходить до самого верха пояса. Поэтому на поясе специальный припуск под замок мы делать не будем. Измеряем детали пояса. Нам нужно измерить вот эти расстояния на задней половинке и вот эти на передней. Это 9 миллиметров, 10, 9 и 13. То есть половина пояса у меня 4 сантиметра. Рисую пояс 8 сантиметров. Шириной он у нас 0,5. Но мы его также будем подгибать. Поэтому делаем деталь со сгибом в 2 раза шире. Припуски на швы 0,5 сантиметров. Это у нас пояс. Одна деталь. На спинке убираю пояс и могу сразу нанести припуски на швы. По нижнему краю это будет 1 сантиметр, 2 раза подогнем вниз. Задний шов 0,5. Сверху 0,5. И сбоку тоже 0,5. Деталь кармашка переносим отдельно. Он у нас тоже с припусками на швы. И будет пришиваться на заднюю часть. Их будет 2 штучки. Задних половинок тоже будет 2 штучки. Чтобы нарисовать припуски на швы на передней половинке, я ее вырежу и разделю на 2 детали. Одна деталь — это будет основное полотнище юбки, то есть средний шов, низ юбки, бок до кармана, до видимой части кармана. Вот эта сторона выточки. И соединяем все это дело в кармашек. Это будет одна деталь перед. Делаем 2 детали симметричные. А вторая часть этой юбки будет сам карман. Переносим вторую сторону выточки вверх и бок до конца кармана. Обязательно отметьте, где у вас заканчивается карман на вот этой части. И вот так у нас пойдет мешковина. Этих деталей тоже нужно будет 2. Припуски на швы внизу 1 сантиметр, по всем остальным сторонам 0,5. Остается вырезать эти детали и сшить юбку. Если пока не очень понятно, как шьется джинсовая юбка, то подождите урока, где мы будем изучать джинсы. Мы обязательно их будем шить, и там же будет показано, как вшивать те же самые кармашки, как сделать кармашки сзади.
и как прокладывать все декоративные строчки.